сегодня? Доброе утро. Мы делаем камин, да? Да. Неси открывать эту конфету. Нет, легко будем ждать. Ну, как хочешь. С кем ты сегодня спала? С Ликой. Да. Нельзя так делать. Некрасиво. Папа наш уже приехал. С работы. Та-да-да-да. Тарарарарам. Ты что, у меня на голове стоишь? Сосиска ты. Мама, не снимай меня. А я буду. Ой, что ты так падаешь? Ух ты, какой. Шоколадку. Шоколадку дашь. Какое сегодня число, скажите? Какое, папа? 15. Где 15? Вот. Вот. Да. Потом приклеим, если что, кто Шоколадка. Там тебе. Кусок на На, половину держи, мне и пожалуйста. тебе. там. Можешь обрезать? Что там попалось? Не Дед знаю. Мороз. Это Дед Мороз. С бородой. Ты делишься с Ликой? На, откуси чуть-чуточку. Только одна моя половинка. Она так ждала. Давай, собирается с тобой. С самого начала, да, Ева?